Важнейшая игра, любая игра сейчас для нас важна, и ребята настроились. Не, не просто было играть с Днепром, так как команда обороняется компактно, используя всех игроков. Я думаю, что Днепр сегодня действительно старался обороняться грамотно и пытался играть на контратаках. Хорошо, что забили второй мяч в начале второго тайма и стало полегче. Дальше, я думаю, уже было легче, потому что Днепр раскрылся, пытался атаковать и была возможность использовать. Пространство, которое было, но мы не использовали, но выиграли, взяли важнейшие три очка. И они вышли действительно усилить игру. Свежие игроки всегда вносят что-то новое. И, наверное, тот же Денис и Андрей, выйдя на поле, они помогли команде, несмотря на то, что они не участвовали в забитом мяче. Марайс то же самое. К сожалению, Сыганков попросил замену у него, он почувствовал опять старую травму, но после игры ничего страшного, нормально, и третья замена была вынуждена. Я бы с удовольствием, и футболисты с удовольствием бы поставили, показывали скорость сегодня, если команда 10 человек стоит на штрафной площадке, а где эту, куда эту скорость включать? Если за каждым игроком бежит в штрафную, иногда Днепр оборонялся 6-7 человек в линию, если бы было пространство, куда включать эту скорость, и я уверен, во втором тайме как раз можно было после забитого мяча включать эту скорость, но, к сожалению, у нас есть опыт последних игр, где мы пропускаем на последних минутах и в любом случае это переносится на футболистов. Они волнуются, они не хотят, не хотят ошибаться, не хотят получать эти контратаки. Из-за этого, наверное, в большей мере играли просто в конце второго тайма. Но Лига чемпионов и чемпионат Украины ⁇ это абсолютно разные вещи, потому что там и команды играют в футбол, и дают играть в футбол.